Наше предприятие состоит из двух шахт, 8 и 9. К великому сожалению, 9 шахта заполнена сейчас полностью. Административные здания там разобраны. Остались только промышленные здания. Ну и, соответственно, надо будет решить вопрос стволов, которые там расположены. Восьмая шахта, на которой мы с вами расположены, имеет два ствола, вентиляционный и скиповой. Общая площадь э, земельного отвода нашего порядка 130 гектаров. И э, они сегодня вы сейчас видите, в каком виде. Шахта 8 на данный момент затапливается. Уровень воды мы померить точно приборами никак не можем, потому что нет доступа туда в стволы. Но ориентировочно по притоку мы так предполагаем, что в районе где-то 200-250 метров от поверхности. Затопление идет достаточно медленно, поэтому проектом, который сегодня разработан Львовским институтом Гирхимпром, предусмотрено, что мы будем брать дополнительную воду, стисы, закачивать ее туда, для того, чтобы это затопление происходило не пять лет подряд, а чтобы мы с этим вопросом справились за год, за два, что даст нам возможность тогда э, реализовывать э, сам проект. На данный момент вот эти провалы это не последние и это не не окончательное, поскольку под низом будет происходить затопление. А это значит растворение соли, а это значит образование пустот в Земле. Поэтому э, пустоты еще будут где-то порядка двух миллионов кубов. И, наверное, вот такие провалы будут расти и дальше. Поэтому задача, задача как можно скорее приступить к тому, чтобы мы могли как можно быстрее закачать воду в шахту, этим самым остановить вот увеличение провалов проектом предусмотрено, частично небольшие провалы будут засыпаны, а большие провалы будут террасированы. То есть будет сделано как на этих самых такими ступеньками, ну террасами так называемыми, и потом после этого будет принято местной властью решение, что делать с этими провалами. Что касается этой территории, она будет максимально, насколько это возможно, спланирована, посеяна трава, посажены деревья и передана местной власти проектом предусмотрено весь процесс в течение 7 лет. Да, при нормальном финансировании совершенно правильно, потому что, к великому сожалению, я вот здесь уже два с половиной года и пока что идет согласование документов. Это движется очень тяжело, потому что у нас в законодательстве многие законы противоречат друг другу в, в каких-то деталях и, соответственно, приходится это все согласовывать. И вот по нас вышло за это время, наверное, штук 6-7 постанов Кабмина и распоряжений Кабмина, для того, чтобы это провести в удобное положение и чтобы мы могли нормально работать. Проект э, ТО и проект у нас на данный момент разработаны, они утверждены Кабмином, прошли дешбуд-экспертизу, готовы. Э, на сегодняшний день паспорт бюджетного финансирования находится на подписи в Минфине. Э, наш министр его подписал, а он утверждается совместным приказом. После этого... Мы выкупаем проект и приступаем к работе. Я считаю, что с Нового года у нас есть полная возможность приступить уже к реализации проекта.